Добрый день, уважаемые дамы и господа. Меня попросили дать оценку форму, форму управления интернетом, который прошел совсем недавно в Киеве, интернет Украины в лице главы правления, который я представляю. Я хотел бы отметить по прошествии уже форума, на самом деле, первое, это, все на раз заметили, это формат, который прошел. Это новый формат уже был, территориально это было новое место, это больше был формат такого общения уже не в виде сессийных каких-то лекций из зала, а люди могли сесть, пообщаться между собой. И уже когда находили между собой какое-то решение, они выносили это в зал, дебатировали, дискуссировали. То есть формат был очень удобен. На мой взгляд, это один из лучших IGF-форумов, который произошел вообще за все годы проведения форумов не стоит не отметить, что на этом форуме, наверное, было ну, достаточно большое количество людей, как с Украины, так и с ближнего и дальнего зарубежья. На этом форуме присутствовали уже сотрудники правоохранительных органов, и они достаточно активно принимали участие в дебатах, давали свои какие-то предложения, слушали нас. То есть уже пошел налаживаться диалог между рынком и структурами, которые, являются, которые занимаются правоохранительной деятельностью, и в том числе в области высоких технологий. Это представители киберполиции были, представители службы безопасности Украины были, даже был представитель наркоконтроля, который тоже занимается расследованиями в области высоких технологий в киберпространстве. Форум прошел на самом деле на одном дыхании. Это было благодаря атмосфере, которая была на форуме. Люди очень долго не виделись между собой, потому что большинство из нас находится в виртуальном пространстве. Когда мы встретились, было о чем поговорить о чем поговорить и к чему прийти в конечном итоге. Ну вечером все хорошо посидели, на самом деле отдохнули в одном из пабов города Киева, поэтому всем спасибо, что пришли на наш форум. Надеюсь, в следующем году аудитории будет гораздо больше. Интернация Украины все также будет в лице организаторов данного мероприятия. Ждем вас в следующем году. Спасибо, до свидания.